Это и Первый летний выпуск. І сьогодні ми традиційно поговоримо про новини, про які пишуть і напишуть Донецькі регіональні ЗМІ. І почнемо з певно що найголоснішого інформаційного приводу минулого тижня: акції Вставай в Вставай і не ложись. І ще п'ять мінуточок. Правда, оппозиционные силы приехали до Донецка, оголосили свою акцию за три дня до початку и провели ее. Нежданчик. Нежданчик. А для правластных, а не оппозиционных детишек облгосадминистрация организовала праздник мороженого. За оцінками офіційних структур на цей мітинг прийшло близько 800 осіб. За оцінками опозиції на нього прийшло ледь на 5 тисяч. Направду там було десь 3-3,5 тисячі осіб, але по суті жодних серйозних провокацій не було. А до речі, щоб не було провокацій щодо журналістів, як, наприклад, у Києві, журналістам пообіцяли посилену охорону, кожному видати по персональному міліціонеру і по модній жилетці дорожника. И еще одна важная новость на тему безопасности журналистов – это то, что в очередной раз отличился директор РСК Олимпийский Геннадий Калищук. Он регулярно проражает в щи, <coughs> акулам пера, кричит на них, ругается матом, но все никак его не уволят, хотя все жалуются. И сейчас влада Оболдерж администрации каже, что звільнить Калищука, влада облрады каже, что не звільнить, а через тиждень снова каже, что мы подумаем, может и Тоже Тож, надеюсь, эта ситуация вырешится, как найкраще для всех сторон. А журналисты не только получают по от Калищука, но еще и получают награды. Например, наш попередний ведущий стабильности и благополучия, журналист порталу «Остров» Денис Казанский, уж известный как блогер Франкенштейн, получил звание журналист року. Который место нагрел вот под тобой. <свес> Мне тут тепло сидится, да. А, поздравляем. Витаем. <плодисмент> И в продолжение рубрики «Наши выдающиеся земляки» следующая информация. Барышня із нашеміршого роліка Привіт Америка оказалась нашей землячки из Маріуполя, яка зараз учится во Львове. Пишногруга співачка Катрін стала відомою в інтернеті після того, як один студент-режисер зняв з нею кліп на пісню, щоб здати свою студентську роботу. Самое интересное, что она и администрация ее вуза пытаются оправдаться за то, что вот она, мол, была молодая, показала кусок сиськи, но ну, с кем не бывает таких ошибок по молодости. То есть люди тупо не понимают, что Сіські то ні при чому сіськи не удивіш, а ролі сто потому тому що це ж адський треш. Ну і традиційна рубрика Хороші новини у нас цими вихідними почалось літо і почались прекрасні донецькі фестивалі. Наприклад, пройшла жива бібліотека, де люди були відкритими книгами, які можна було читати і дізнавати щось нове. Праздник мильних пузырей, що традіон був. А, uh, еще фестиваль, кинофестиваль 32 мая в парке. Там показывала прекрасные документальные фильмы про... Чудесные. <laughs> про права людей. Замечательные. Нево... Невообразимые, милые, няшные. А еще, не дивлячись даже на погодные умовы, традиционно прошла водная битва в парку Щербакова. что поменьше напрягайтесь и побольше отдыхайте. Стабильного и благополучного вам лета. Будет покращен. А, давай наоборот, я скажу, что типа, чтобы во избежание провокации типа 18 мая журналистам пообещали посыланную охорону, а ты скажешь, что дали по одному ментику и жилеточку. Ты мне как скажи, сборника. как, ты в ней спишь, если она мне сиськи жмет. Тельняшка твоя. Я себя чувствую очень комфортно. Ну.